Да. Добрый день, уважаемые коллеги и родители. Мы рады видеть вас на вебинаре, который мы проводим в рамках нашего проекта, который был поддержан Фондом президентских грантов в 2023 году в первый раз в инклюзивный класс. Подключения будут у нас еще, я думаю, пару минут как минимум осуществляться. Я сегодня буду осуществлять техническую модерацию нашей с вами встречи, поэтому, уважаемые коллеги из числа выступающих по программе, если вам необходимо транслировать свой экран, напишите, пожалуйста, в чат, я дам права вам соорганизатора. Если технической возможности транслировать экран нет, но у вас есть презентация, пожалуйста, напишите мне на номер, который я укажу сейчас в чате. Мало ли что. Такое тоже может быть. Также мы ведем параллельную трансляцию в YouTube-канале фонда Харасхал. Она там сохранится и останется. Это к вопросу, будет ли запись. Как только мы завершим наш вебинар, мы сделаем рассылку по форме регистрации, которая была оставлена, и также прикрепим запись в наших социальных сетях, для того, чтобы была возможность пересмотреть еще раз. Время 15:00. Я предлагаю начинать. И слово для приветствия хотела бы предоставить директору благотворительного фонда Харасхал Клюкиной Любовь Николаевне. Любовь Николаевна, звука, к сожалению, нет. И видео как будто бы тоже. Сейчас, надеюсь, Всё. немного развисло. У нас сегодня было обещание выключения света, и, видимо, что-то такое происходит сейчас, да? Нет? Нормально. Видно, слышно, да? Слышно. Да, слышно.
Ага. Добрый день, уважаемые родители, уважаемые коллеги. Я благодарю вас за то, что сегодня в таком хорошем составе мы с вами вышли поработать с нашими родителями, встретиться с ними. Тем более хорошо, что наша встреча проводится перед началом приема заявлений в образовательные учреждения. Напоминаю о том, что фонд Харысхал оказывает поддержку семьям детей с инвалидностью по всей республике. Сейчас в базе нашего фонда состоит 3100 ребятишек с инвалидностью и с ОВЗ. Это такие подопечные нашего фонда. При этом задача нашего фонда работать не только и не сколько напрямую с ребятишками, сколько в первую очередь со семьями. Мы оказываем юридические услуги, психологические услуги. Ну и в городе Якутске наши дети имеют возможность заниматься в досуговых, в наших кружках, в секциях и получать услуги комплексной диагностики и так далее, так далее. Мы сегодня проводим встречу, которая у нас проходит в рамках нашего проекта, который мы реализуем благодаря поддержке фонда президентских грантов Федерации. У кого звук включен, просим выключить. При этом сейчас в нашем проекте участвует уже 108 семей, причем это не только город Якутск, а семьи из близлежащих районов республики, и уже больше 30 педагогов. Проект включает в себя как проведение мероприятий с родителями, так с педагогами, с руководящим составом, да, нашей республики, ну и такой довольно-таки многокомплексный проект. Я хотела бы вам сейчас показать, одну секунду, наш сайт. Если кто давно не был или не был никогда, категорически приглашаю. Здесь мы пишем наши новости. Я знаю, что многие из вас подписаны на наши соцсети, и это радует. Если не подписаны, то, пожалуйста, заходите на нашу страницу в ВКонтакте и в Телеграм. Там мы публикуем все, что происходит у нас сейчас. При этом на нашем сайте у нас есть как раздел новости, так и помощь детям и помощь проектам. И здесь есть как раз-таки больше информации о том проекте, в рамках которого мы сегодня встречаемся с вами. Этот проект в первый раз в инклюзивный класс в Якутии. Сегодня нашу встречу начала Елизавета Александровна Зарубина. Она является руководителем проектов в нашем фонде и координатором и автором, я бы даже сказала, этого проекта. Поэтому все действия, которые происходят в рамках него, она верифицирует, координирует и является аспирантом педагогического института СВФУ, ну и в принципе, да, имеет хорошую квалификацию в сфере образования. Так, сайт я вам показала, останавливаю совместное использование, еще раз приглашаю в наши социальные сети. Сегодня большая просьба, мы будем работать по программе. Елизавета сейчас выведет эту программу на экран. Елизавета Александровна, пожалуйста, будьте добры, покажите ее. У нас замечательный состав спикеров, спикеры на уровне руководства образовательных учреждений. Благодарим за возможность подключения. Но я хотела бы обратить внимание особое наших родителей, соблюдать этику общения, задавать свои вопросы максимально взвешенно, да, вежливо, потому что мы понимаем, что сфера образования для нас всегда очень, очень волнительна и тревожна, потому что от того, какое образование будут получать наши дети, зависит их будущее. Но понимая все ваши волнения и переживания, мы как раз-таки проводим ряд встреч для того, чтобы эти волнения и переживания снять. Сегодня будет возможность задавать вопросы, но можно будет делать это только после того, как выступят наши спикеры. Поэтому будьте внимательны, вежливы, взаимовежливы, и тогда наша встреча получится максимально эффективной, на наш взгляд.
Я вижу, что к нам подключился сегодня Егор Афанасьевич, заместитель руководителя управления образования городского округа город Якутск. Егор Афанасьевич, хотела бы вам слово дать перед началом, чтобы дали какую-то такую установку тоже, поздоровались. В любом случае, родителям это будет приятно. Спасибо. Но у меня все. Я остаюсь с вами. Если есть ко мне личные какие-то вопросы, задавайте, всегда буду готова на них ответить. Спасибо. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые родители. Мы сегодня очень рады, что на площадке организации общественной «Харысхал» мы сегодня любезно предоставленной площадке. Сегодня будем с вами разговаривать о обучении наших детей. Управление образования, конечно, всегда идет навстречу всем требованиям и пожеланиям родителей по устройству, а также по устраиванию маршрута обучения детей с особенными потребностями образования, согласно нашей рекомендации ПМПК, которые вы получаете. И сегодня я вкратце хочу рассказать, что в последние годы хорошо, что у нас и диагностика хорошая проводится, что у детей есть, и согласно и законам об образовании Российской Федерации, есть возможность устроить обучение детей уже по новым требованиям федеральных государственных стандартов. Да, но об этом расскажут наши коллеги, представители специальных коррекционных школ и представители управления образования. Значит, мы тоже, управление образования, вместе с вами проходим, скажем, опыт, потому что, допустим, организация обучения детей с расстройством аутистического спектра, который мы начали в 2016 году по инициативе родителей и по инициативе общественной организации «Харысхал», для нас, конечно, это было очень новое, потому что мы до этого отдельно детей с расстройством аутистического спектра не обучали, не были методических пособий, были просто единичные случаи практик, передовых, скажем, хороших практик в Российской Федерации, в больших городах, в том числе в Москве. И, конечно, изучив их опыт, мы, значит, открыли первые ресурсные классы ресурсной зоной в 35-й школе, затем, значит, в адаптивной школе интернат-28. И сегодня мы можем сказать, что у нас выработался некий такой опыт по организации обучения детей особыми потребностями в образовании. Естественно, конечно, в этом мы нуждаемся в помощи и поддержке наших родителей, потому что без вашей поддержки любое начинание не имеет больших успехов. Поэтому мы очень возлагаем на вас надежду, что вы будете нас поддерживать. Те условия, которые мы вам будем предлагать, сегодня будет предлагать наша школа, чтобы вы их приняли, взвесили и, значит, по состоянию и внутренних и внешних ресурсов ребенка, значит, правильно выбрали именно образовательный маршрут. Все, желаю всем приятной нашей беседы. Я надеюсь, что будет очень конструктивно сегодня. Егор Афанасьевич, спасибо большое. Также хотелось бы напомнить, что 2 неделями ранее мы провели встречу с председателем ТПМПК номер 2 Скорой Ириной Викторовной. Запись также есть на нашем YouTube-канале фонда «Харысхал». Там мы очень подробно обсудили, в рамках каких программ ребята могут обучаться. Был также отдельный, очень объемный блок ответов на вопросы родителей. Поэтому, если у вас есть вопросы, мы просим вас ознакомиться с той информацией, которую мы выложили до этого, посмотреть ее и понять, будет ли это вам полезно и будут ли ответы в данном материале на вопросы, которые
у вас есть вот на экране, мы сейчас ее дублируем. Более подробно разобрали, какие программы есть, как правильно подобрать образовательный маршрут, какие нарушения есть, кто относится к категории ОВЗ. Встреча была очно, поэтому очень важно, ну, те, кто смог, подошли очно, задали свои вопросы. Также вот была трансляция в онлайн-формате. Вот. Эта встреча будет также сохранена. Как я говорила ранее, мы рассылку сделаем. Давайте тогда мы перейдем уже к выступлению спикеров. Разрешите предоставить слово с темой о приемной кампании в первые классы начальнику отдела общего образования Суздаловой Марии Романовне. Добрый день, уважаемые родители, добрый день, уважаемые участники совещания. Мы кратко расскажем о приеме заявлений в первые классы на следующий учебный год, 23-24 год. Ну, остановимся на общих вопросах. Так, видео видно, да? Значит, у нас прием заявлений в первый класс начинается с 1 апреля на госуслугах. Проходить прием в первые классы будет в 2 этапа. Это с 1 апреля по 30 июня, значит, родители обращаются в школы по месту регистрации, месту проживания. Второй этап у нас начинается с 6 июля, то есть здесь уже родитель может обратиться в любую общеобразовательную организацию при наличии свободных мест. Также прием заявлений в коррекционные школы у нас начнется с 6 июля этого года. На чем хотелось бы остановиться? В этом году есть нововведения такие, что родитель с 20 марта уже может на госуслугах заполнить форму заявления черновика, чтобы 1 апреля уже его направить в определенную школу по месту жительства. Он доступен на госуслугах уже со вчерашнего дня. То есть сейчас родители уже могут посмотреть инструкцию на сайте управления образования. На сайте управления образования и ознакомиться, как нужно и что заполнять. Хотелось бы... Так, видно, да? Сайт управления образования. Нет, к сожалению, пока не видно. Секундочку. Видно, да, теперь? Загружается, да. На сайте управления ЕБУ.ру есть вкладка о приеме заявлений в первый класс, где родители могут ознакомиться со всей информацией, с нормативно-правовыми актами, с инструкцией для родителей для заполнения, ну и со всей документацией. Есть вопросы и ответы, краткие вопросы и ответы. Почему? Родители заранее могут ознакомиться, что и как нужно делать. Так. Ну и хотелось бы еще сказать, что к нам обращаются родители детишек с расстройством аутистического спектра. На текущий день у нас в реестре управления числится 37 детей. Из них документы у нас на 11 детей представлены, то есть рекомендации ПМПК имеются. То есть мы сейчас уже видим, какая программа для детишек рекомендована. Ну и также хотелось отметить, что на следующий учебный год управление образования планирует открыть
2 класса для детей с расстройством аутистического спектра в 39-й школе. Это новая школа на 990 микрорайоне Прометей. Также будет 1 класс у нас открываться в адаптивной школе-интернат номер 28. Ну и на данное время еще ведется работа с общеобразовательными организациями, то есть в какой из школ будет открыт еще 1 ресурсный класс, скажем так. Вот кратко у меня все. Спасибо. Спасибо Так, я большое. хочу немножко добавить, да, для родителей информацию. Значит, мы еще в конце февраля встречались с группой родителей детей с расстройством аутистического спектра, и там стоял вопрос о том, что у многих родителей сроки прохождения ПМПК стоят в апреле, мае месяце. И мы попросили списки детей, которые стоят в поздние сроки, направить, чтобы ускорить прохождение в марте месяце. Ну, нам, значит, направили 14 человек в список, мы этих 14 человек передвинули. Но хочу заметить, чтобы чем быстрее вы нам принесете ваше заявление и рекомендация по МПК, чем быстрее мы определим детей по школам. Поэтому вот такая просьба. Если у кого-то есть сроки дальние, там, конец апреля-май, значит, просим обращаться в школьный отдел управления образования, чтобы мы могли предупредить и переместить вас в более ближайшие сроки. У нас в ПМПК 2 комиссии, в городе очень много детей, от 0 до 23 лет проходят, в том числе те, которые выходят в ВКК инвалидность, обязательно должны ПМПК. Поэтому очередь у нас очень большая. Это вот просьба к родителям. Разрешите, пожалуйста, сразу вопрос возник у родителей, у которых программа 7.2. Получается, они подают заявление по регламенту с 6 июля. И у них возникает вопрос, все-таки нужно ли им подать заявление в школу с 1 апреля по месту жительства, или им необходимо дождаться 6 июля и подавать 6 июля заявление? Можно, да, ответить тогда на этот вопрос? У нас многие родители обращаются в общеобразовательные организации, не в коррекционные школы, а в общеобразовательные школы, имея заключение с рекомендацией по обучению по программе 7.2, 7.1. И поэтому, чтобы родителей в рамки не ограничивать, не ставить какие-то, да, в любом случае, есть же родители, которые желают, чтобы ребенок обучался в общеобразовательной школе, а есть родители, которые желают, чтобы ребенок обучался в коррекционной школе. То есть, чтобы не ограничивать эти рамки какие-то в любом случае, если родитель желает, чтобы ребенок обучался в общеобразовательной школе, он обращается с 1 апреля. Если он желает, чтобы ребенок обучался в коррекционной школе, то с 6 июля. То есть 2 заявления подавать не нужно, и необходимо выбрать один вариант, который приемлем для, ну, условно говоря, моего ребенка, если я родитель. И второй вопрос касается прописки, тоже самый волнующий вопрос. Вот мы говорим про классы для ребят с РАС, и возникает вопрос тогда при распределении вот классы на базе школ, которые вы озвучили, прописка будет не важна, как родителю попасть в эти классы? Ну, вот как я ранее сказала, управлением образования ведет с реестром, отделом общеобразования, да, в реестр, значит, внесены все детишки наши, вносятся адреса по месту проживания. И вот чтобы распределять детей, вернее, чтобы открывать классы в определенных вот каких-то школах, нам и нужны данные, где ребенок проживает. Есть данные не всех детей, ну и потом, если смотреть на этот реестр, то у нас детишки проживают
как правильно сказать-то, во всех частях города Якутска. То есть нет определенного такого, что 6 детей проживает именно там в центральном микрорайоне города, 6 детей в районе Сайсарну и так далее, да, если смотреть по округам, допустим. То есть мы будем смотреть, чтобы как бы, ну, для удобства родителей. Это же в любом случае для удобства детей, для удобства родителей. То есть насчет 2 классов с расстройством аутистического спектра в 39-й школе, просто там очень много детей, которые проживают в автодорожном округе, в Заложном округе, допустим, да. И вот, как я сказала, класс, который будем открывать вот сейчас в работе, то есть мы будем смотреть, чтобы было, ну, удобно и по транспортной схеме, ну и так далее. Мгм. Тогда мы подытожим по информацию для ребят, которые планируют пойти в классы для ребят с РАС. Вам необходимо обратиться в управление образования, предоставить выписку ПМПК, и вас проинформируют, в какую близлежащую школу к вашей прописке, ну, с целью определения транспортной доступности, вам будет предложено. Мгм. Мы этот вопрос, уважаемые родители, думаю, что зафиксировали. Так, еще вопрос тогда такой: можно ли все же подать 2 заявления, если мы, как вот родители, до сих пор не определились, куда лучше пойти, в общеобразовательную или коррекционную? Одновременно 2 заявления подать в любом случае не получится. Одно заявление вы можете подать с 1 апреля, допустим, да, с 6 апреля, я так понимаю, если есть желание, в коррекционную школу 2 заявление подать. Но в Да. любом случае надо будет определиться в начале июля, в какую школу ребенок все-таки идет. От того, что, ну, чтобы не занимать как бы место ни в той школе, ни в другой школе, потому что желающих будет и в ту школу, и в другую школу. Ну и хотелось бы еще дополнить, что у нас в городе 4 коррекционные школы, которые принимают детишек по разным программам обучения, разным вариантам обучения, в том числе вот адаптивная школа-интернат номер 28, 4-я школа принимать будет по вариантам обучения 8.3 и 8.4. Мгм. Хорошо, спасибо большое. Тогда подытожим вопрос этот и определимся, что до 1 июля, уважаемые родители, вам необходимо все-таки определить, какую школу вы считаете нужным выбрать для своего ребенка. Однако вот те страхи, которые озвучивают нам родители, заключаются в том, что если я выберу общеобразовательную школу для ребенка, у него, допустим, 7,2 стоит, да, по ПМПК, и вдруг он не сможет учиться. То есть, допустим, в коррекционной школе мы же 1 год учебы повторяем, но, условно говоря, у нас есть как будто бы 0 класс и 1 класс. А в общеобразовательной школе ребенок пойдет в 1 класс и, соответственно, во 2. И у меня есть страхи, опасения, сомнения, как у родителя, что вот ребенок не потянет. Вот в таком случае, если я пойму, что я столкнулся с такой проблемой, какой мне, как родителю, необходимо вот активировать вариант действия? Ну, здесь, наверное, вопрос, как встает. Ребенок уже будет зачислен в общеобразовательную школу, будет учиться какое-то определенное время, и потом родитель, ну, как бы осознавая, выберет, что ребенку будет лучше обучаться в коррекционной школе. Так, да, я поняла? Да, да. Но в любом случае надо будет обращаться непосредственно в коррекционные школы. Но у нас бывает так, что в коррекционных школах не так много мест. Школ у нас всего 4 коррекционных, бывают сложности с местами, но мы стараемся, конечно, в любом случае как-то ребенка определить, в коррекционную школу направить. Будут Мгм. обращаться тогда в управление образования, в отдел общего образования. Мгм. Хорошо, спасибо большое. Так, сейчас, минуту, пожалуйста.
Также мы видим ваши вопросы по поводу того, какую коррекционную школу можно выбрать при определенном виде. Я думаю, что спикеры, которые подключатся у нас как представители от школ, проинформируют по этому вопросу и смогут ответить. А, Большое спасибо, Мария Армановна, за то, что вы открыли нашу встречу, а, м, которая началась с активных вопросов родителей. Давайте перейдем к следующему выступающему с специальной коррекционной образовательной школы 7-го вида номер 4. К нам подключилась замдиректора по учебной работе Игнатьева Наталья Васильевна. Добрый день, дорогие участники и уважаемые родители сегодняшнего вебинара. Меня слышно хорошо, да? Да, все хорошо. Ага. Я, Игнатьева Наталья Васильевна, замдиректора по учебной работе, представляю специальную коррекционную школу номер 4 для детей с интеллектуальными нарушениями. Ну, школа наша принимает детей, у которых имеется заключение городской центральной ПМПК, где прописано обучение по адаптированной общеобразовательной программе вариант 1, СИПР 8.3 и 8.4 и направление управления образованием. Права и обязанности участников образовательного процесса, а также порядок приема обучающихся регламентируются законом Российской Федерации об образовании и нормативными документами о специальном коррекционном учреждении. Школа работает в режиме пятидневной недели с 8:30, продолжительность урока 35 минут. И обучаемся мы в 2 смены. Учебный год в учреждении начинается 1 сентября. Продолжительность учебного года в первых классах не менее 33 недель, во вторых, 10 классах не менее 34 недель. Продолжительность каникул в течение учебного года суммарно 30 календарных дней, летом не менее 8 недель. Для обучающихся первых классов в течение учебного года устанавливаются дополнительные недельные каникулы. Решением педагогического совета учреждения при наличии заявлений родителей, законных представителей в целях предупреждения утомляемости, сохранения оптимального уровня работоспособности детей для обучающихся вторых, третьих классов могут устанавливаться недельные каникулярные дни в третьей четверти. Согласно пункта 2.9.2 СанПин 2.4.2, ввиду особенностей психофизического развития обучающихся учреждениям, дети с выраженными отклонениями в интеллектуальном развитии, со сложным дефектом, синдромом Дауна, ранним детским аутизмом, в целях предупреждения утомляемости детей, применение здоровья сберегающих технологий по настоянию родителей, законных представителей, продолжительность уроков в учреждении 35 минут. В школе имеется 19 класс-комплектов с предельной наполняемостью 12 учеников, 10 кабинетов начальных классов, кабинет логопедии, кабинет психолога, кабинет игротерапии, 2 учебных кабинета мастерских, это кабинет сувенирного, столярного, швейного дела, а также спортивный зал, библиотека, медицинский кабинет. Ну, вы по слайду, наверное, увидели, вначале мы размещались на Пирогова 2, затем на Чайковского 113, и в настоящее время мы находимся на Якова Потапова 4А. Ну, кратенько, что хотела я сказать на вопросы, может быть, родителей. На днях к нам подходил родитель ребенка с заключениями ПМПК, и они спрашивали, могут ли они 2 апреля, с 1 апреля же, да, и 2 апреля, подать заявление по месту жительства, имея заключение ПМПК. Ну, на что я ответила, что они могут подойти именно в ту школу коррекционную,
где по заключению ПМПК им прописано обучение. Получается, они уже подходили для консультаций и записались в нашу школу. Занимаемся мы по 3 учебным планам. Первый учебный план – это ПГО с 1 по 7 класс. Второй базисный учебный план, второй вариант, по второму варианту Российской Федерации с 8 по 10. И третий учебный план для детей, обучающихся на дому. В настоящее время у нас обучающихся по школе 332, из них обучаются на дому 108, детей с инвалидностью 303. Педагогов по школе 56, с высшим педагогическим образованием 51, с высшей категорией 20. Все педагоги, 93% имеют дефектологическое образование. Штатных единиц дефектолога 2, психолога-педагога 2, 5 штатных единиц тьютера и педагог дополнительного образования. По учебному плану у нас включены коррекционные занятия логопеда, психолога, уроки ритмики, уроки игротерапии и ЛПК. Ну и в целом в конце можно сказать, что образовательная деятельность школы направлена на решение социальных задач, конкретных потребностей родителей и детей, учитывая 4 основополагающих принципа: научить жить вместе, научить учиться, научить работать, социализация, трудовая реабилитация, адаптация в обществе учеников. Ну, кратенько у меня так. Если есть вопросы, я отвечу. Спасибо большое. Вы в начале вашего выступления упомянули, но я бы хотела, чтобы вы повторили, с каким видом вы принимаете к себе в школу. Ну, мы принимаем школу по заключению городской и центральной, ранее это была республиканская ПМПК, где прописано обучение по адаптированной общеобразовательной программе, вариант 1, СИПР, у кого в заключении прописано 8.3 и 8.4. Вопрос. Если на руках пока нет заключения ПМПК, можно ли подавать заявление к вам в школу? Ну, мы никогда не отказываем в консультации, и по обращению управления образования родители с ребенком могут подойти, имеющие на руках заключение дошкольного учреждения, также имеющие медзаключение, где прописано у ребенка медицинские заключения. Мы в этом никогда не отказываем. Ну, если видим специалисты, по наблюдению специалистов, что ребенок подходит, что у них запись имеется в ПМПК на поздний срок, но мы временно можем их прописать. Скажите, пожалуйста, в этом году есть ли у вас какие-то ограничения по количеству детей, которые вы готовы принять? Ну, я вот в начале выступления говорила, что у нас 19 класс-комплектов, с 1 по 9 класс по 2 параллели с предельной наполняемостью 12 учеников, это по классной урочной системе. Дети, которые обучаются на дому, они вне количества 12 ходят. В этом учебном году мы открываем 2 класса. Один класс с предельной наполняемостью 12, а второй 10. И документы к вам можно подать будет с 6 июля. Хорошо. 6 июля. Ну, у кого на руках имеется заключение ПМПК, где прописано вариант 1, СИПР 83-84. Ну, для консультации они могут подходить. Они могут дозвониться по телефону 35 17 33. Спасибо большое.
Я думаю, последний вопрос. Хватает ли на всех тьюторов в вашей школе? Ну, я в своем выступлении сказала, что по школе у нас 5 штатных единиц тьютора. Ну, конечно, имея количество 49 детей со множественными нарушениями развития, ну, полагается больше, но финансы как бы пока 5. И то хорошо, как бы 5. По 0,5 Ага. в каждом классе мы стараемся. Но в роли ассистента могут родители. Мы родителей допускаем на занятия. В роли ассистента напрямую родители сидят рядом с ребеночком. Как необходимо подготовиться родителю, который планирует стать ассистентом? Ассистента это, ну как сказать-то, прямые обязанности родителя быть рядом с ребенком. Все. То есть для этого специального образования не нужно. Ну да, чтобы помочь своему ребенку. Мгм. Хорошо, спасибо. Можно мне добавить здесь немножко, да? Мгм. В каждой школе коррекционной для родителей силами школы специалистам проводятся семинары для родителей. Как работать, как помогать своему ребенку, значит, по освоению тех или иных программ обучения. Мгм. Это самое главное. То есть родителям важно посещать мероприятия подобного вида для того, чтобы понимать, как лучше можно помочь своему ребенку. У нас был последний вопрос с поднятой рукой, по-моему, от Ирины. Ирина, скажите, пожалуйста, у вас есть возможность подключиться аудио? Елизавета, а у нас будет представитель Здравствуйте. речевой школы? Повторите, Здравствуйте, я пожалуйста. хотела спросить. Алло, меня слышно, да? Да, мы слушаем вас. Я хотела спросить, вот, ну, насчет тьюторов уже ответили, да? И про домашнее обучение, в общем, ну, в WhatsApp-группах, да, где вот, ну, по нозологии мы состоим, я очень часто слышу, ну, пишут родители, что очень много отправляют на домашнее обучение. Ну, например, вот я не хочу, чтобы у меня ребенок был на домашнем обучении. Что мне надо делать для того, чтобы попасть в вот эти 22, ну, количество, 22 ребенка в этом году принимают, да, я как поняла. Чем раньше мы подадим заявление, тем надежнее, да, или как? Как вы принимаете вот детей очно и на домашнее обучение отправляете, я не очень поняла. Но разъясните, Ну, пожалуйста. я сейчас постараюсь вам ответить, да? Ну, на домашнее обучение мы никого не направляем. Дети с такими заключениями приходят уже на руках, потому что на домашнее обучение направляет врачебная комиссия, то есть по заключению врачебной комиссии, ВКК. Это по состоянию То есть, ребенка. получается, если к вам обратиться 30 детей, и у всех, ну, ВКК там не направляла на домашнее обучение, вы дополнительные классы будете открывать или как тогда? Нет, мы в этом году открываем только 2 класса. 2 класса. Уже у нас имеются заявления. Так, по этому вопросу я вот дополню, да, коллегу. Значит, те Ну, ребята, которые не попали, допустим, коррекционную школу номер 4, допустим, да, мы их направляем в другие коррекционные школы. Либо 34-ю, либо 28-ю школу-интернат, либо же в республиканские школы по договоренности. Так, и здесь хочу тоже добавить о том, что школа не имеет права ребенка, значит, рекомендовать или, то есть, направлять на домашнее обучение. На домашнее обучение решение принимает только врачебная комиссия. И родители со справкой от врачебной комиссии приходят в школу, и после этого только издается приказ о переводе ребенка на обучение на дому. Значит, есть перечень болезней, по которым, значит, показано обучение на дому. Их 60
по этому классификатору. Хорошо, спасибо Спасибо. большое. Ну, все-таки вот я хотела уточнить тогда, если в 4-ю школу уже несколько родителей подали заявление, я жду 1 июля или сейчас мне надо идти? А у вас на руках есть, да, заключение по МПК? Что там прописано? Нету, заключения по МПК еще нету. Мгм. Ну, В конце марта как только у вас будет заключение на руках, где будет прописано АОП, обучение по АОП вариант 1, СИПР это индивидуальное обучение, то есть домашнее, 8.3, 8.4 это тоже индивидуальное обучение, можете подходить. Я телефоны подсказала. По Да, телефону хорошо. звонит. Спасибо. Еще раз, телефон еще раз повторите, пожалуйста. 35 17 33. Хорошо. И последний завершающий вопрос. По окончанию вашей школы, ребята, документ какой получается об образовании? У нас 9-летнее обучение, 9 после 9 класса получается, они получают сертификат государственного, свидетельство государственного образца. Хорошо, дает? спасибо большое. Что дает право поступить по квоте Министерства образования пока по 2 учебным заведениям, на сантехника и на повара. Хорошо, спасибо. У нас, кстати, хочу сказать, что выпускники, которые закончили 4-ю школу, один выпускник, вот, работает у нас в управлении образования сантехники. В РАО, да. Да, аварийно-ремонтной бригаде. Очень хороший, Очень добросовестный работник, скажу так. Мгм. Хорошо, спасибо большое. Тогда я предлагаю перейти к следующему спикеру, представителю адаптивной школы-интернат номер 28 для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителя. Выступит заместитель директора по воспитательной работе Дьячковская Екатерина Семеновна. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые родители. Представляю школу-интернат 28, которая заявлена на нашем мероприятии как организация для детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей. Но хочу сказать, что с марта месяца этого года наша школа переименована на адаптивную школу-интернат номер 28 городского округа город Якутск. То есть статус учреждения для детей-сирот, детей, оставшихся без попечения, мы потеряли с этого месяца. Это школа для домашних детей. Так. Вместимость нашей школы, нашего здания, это 55-48, но максимум можем взять 50. Обучается 55, это с 1 по 9 класс, тоже так же, как в 4-й школе, 9-летнее обучение. Дети при окончании получают свидетельство об окончании коррекционной школы. Обучаем по адаптированным основным общеобразовательным программам вариант 1, вариант 2 и АОП для детей раз 8.3 и 8.4. Единственное, что если есть в 4-й школе на дому обучение, то в нашей школе нет, только классное очное обучение. Как могут попасть? Только по заключению ПМПК, да, и на основании приказа управления образованием организации приема 1 класс издан приказ директора, где говорится, что прием заявления от родителей будет осуществляться с 6 июля на основании ПМПК, где будет написано очное классное обучение, вариант, если осталось вариант 1, вариант 2, 8.3 и 8.4. То есть наша школа для детей с интеллектуальными нарушениями. Коллектив у нас стабильный, 80% педагогов имеют дефектологическое образование, 67% педагогов имеют высшую категорию. У нас с детьми, кроме учителей, занимаются специалисты. Имеем опытного педагога-психолога. У нас работают учителя-дефектологи, учителя-логопеды и
и 5 ставок тьютера имеем, которые сопровождают детей, как приходят в школу, до возврата родителя за детьми, как бы сопровождает тьютер. Так, школа работает в режиме 5-дневной рабочей недели. Уроки проходят в одну смену с утра до обеда. И после обеда есть выезды у нас дополнительное образование, учреждение дополнительного образования на кружки. И проводится внеурочная деятельность. Курс у нас шел до 9 класса. Да, на следующий год это значит, школа полностью будет работать в режиме ФГОС. Да. И, конечно же, еще проводятся мероприятия в школе. Так. Пока до 6 июля родители могут обращаться, и у нас составляется список желающих как бы попасть в нашу школу, да, можете позвонить по телефону 44 71 18, и вся информация о приеме детей в первый класс будет выставлена на сайте школы со следующей недели. У меня все. Ага, хорошо. Скажите, пожалуйста, сколько вы готовы принять ребят к себе в первый класс? Так как у нас здание, я как говорила, уже может вместить только 55 детей в общем, да, и поэтому первый класс, обычно по практике к нам переходят дети со сложными дефектами, и в один класс набирается максимум 6 детей. Значит, первый класс 6 детей. Первый класс. С детьми раз наша школа работает 4-й год. Сейчас наши самые старшие, которые сидят в классах раз, это 4-й класс. Да? Они могут быть в начальном классе 6 лет, 6-летнее обучение может, или может через 4 года перейти на средний уровень. Каждому ребенку составляется СИПР, индивидуальное сопровождение каждого ребенка. Все это делается на основании ПМПК, заключения ПМПК. Когда адаптацию ребенок проходит в сентябре, в октябре, да, первый класс, то, конечно же, сопровождают специалисты вместе с учителем класса, и адаптацию вместе с детьми проходят и родители. С родителями тоже работа проводится нашими специалистами. Это могут быть все обучи, это могут быть индивидуальные консультации, могут быть. Хорошо. Если я правильно услышала, вы готовы принять 6 детей в один первый класс? Да. Хорошо. 44, 71, 18. На чате немножко неправильно написано, не 70, а 71, 18. 4, 71, 18. Ага, хорошо. Спасибо Школа большое. находится по улице Якутская, дом 37. Это район строительного рынка. Вот это ваше здание на фотографии, да? Да, да. Хочу добавить информацию, Екатерина Семеновна. Значит, школа очень компактная. Значит, в этом году школа утратила, значит, статус учреждения для детей-сирот. В данное время, значит, отделом опеки и попечительства проводится работа по жизнеустройству 18 детей-сирот, которые остались в данном учебном заведении. С 1 сентября данное учебное заведение будет полностью муниципальное общеобразовательная школа по адаптивным программам для детей с нарушениями интеллекта. То есть, значит, пока Екатерина Семеновна, планово она говорит 1 класс, но, скорее всего, там будет больше классов. Поэтому обращайтесь в данную школу. Школа также имеет загородную дачу, лагерь, где, значит, животные могут уже со следующего учебного года организовываться лагеря для наших детей. То есть лагерь для отдыха детям.
Спасибо большое за дополнение. Хорошо, если вопросов нет, мы готовы перейти к следующему спикеру. Это представитель специальной коррекционной школы, общеобразовательной школы-интернат номер 34, заместитель директора по управлению качеством образования Максимова Анна Павловна. Добрый день, уважаемые участники и родители вебинара. Я представляю 34-ю школу. Меня зовут Анна Павловна, я заместитель директора по управлению качеством образования. Значит, наше учреждение осуществляет образовательный процесс в соответствии с уровнем основных образовательных программ для обучающихся с задержкой психического развития и с умственной отсталостью, с интеллектуальными нарушениями. Начальное общее образование, нормативный срок освоения 4 года, основное общее образование, нормативный срок освоения 5 лет. И для детей с ограниченными возможностями здоровья может быть увеличен на 1 год с учетом особенностей психофизического развития и индивидуальных возможностей детей. Ну, конечно, в соответствии с рекомендациями психолога медико-педагогической комиссии. Ну, тоже, как высказались мои коллеги, мы тоже принимаем, да, на основании заключения ТПМПК и РЦПМС, то есть Республиканского психолога медико-педагогической комиссии. На сегодняшний день мы расположены по 2 адресам. Это Билибина, 14, где обучаются дети классов с задержкой психического развития. И второй адрес Вилюйский тракт, 3-й километр, дом 47. Там обучаются у нас дети с умственной отсталостью, с интеллектуальным нарушением. На сегодняшний день наша школа работает по 5 учебным планам. То есть первый учебный план – это для обучающихся начальных классов с задержкой психического развития по ФГУ СОВЗ. Для 5-9 классов задержкой для детей с задержкой психического развития тоже ФГУ СОО, да, вариант 2. Также учебный план с 1 по 9 класса для обучающихся с умственной отсталостью, с интеллектуальными нарушениями по ФГУ СОО, вариант 1. Также для обучающихся с 1 по 9 класс с умеренной, тяжелой и глубокой умственной отсталостью, то есть вариант 2. Ну и 5-й учебный план – это для учащихся индивидуальное обучение на дому тоже у нас имеется. Так, на сегодня у нас 27 классов комплектов, всего 293 ученика. Из них 166 детей учатся в классах ЗПР и 127 для классов с умственной отсталостью. Ну, получается 17 классов по Билибина, 14 и 10 классов по Вилюйскому тракту. Также у нас для начальных классов идет 5-дневная учебная неделя, а в основном школа обучается по 6-дневной учебной неделе. Так, на дому у нас обучается 49 учеников. По окончании дети с задержкой психического развития, тоже 9 классов, да, у нас получает, то есть освоение образовательных программ основного общего образования завершается государственной итоговой аттестацией выпускников, то есть это сдача экзаменов основных, математика и русский язык. Но чтобы определить форму сдачи экзамена, наши выпускники в январе, в декабре обязательно проходят повторно в 9 классе еще раз ТПМПК, да? Угу. И им дает это право, ну, сдачи 2 экзаменов без предметов по выбору. На выпускники 9 классов по окончании получают, как сказали ранее коллеги, свидетельство об обучении, да, государственного образца. Так, ну нынче мы открываем 3 класса. 2 класса по Билибина, то есть 2 класса ЗПР, и 1 класс по Вилюйскому тракту, 3, дом 47. Так, количественный состав будет 10 человек. Это, опять же, учитывая вместимость наших классов. Угу. Ну, про тьюторов, да, у нас были вопросы. В нашем штатном расписании 2,5 ставки тьютора. Ну, вышли из положения, что по 0,5 ставок мы выделили, и в каждом начальном классе по 1 тьютору. А родителей тоже мы привлекаем в качестве ассистентов. Угу. Ну, первые классы, соответственно, учатся с 1 смены, с 8:30, как все, ну, до обеда.
Так, ну и к сведению родителей, да, тоже вот спортивного зала на сегодня у нас нету, столовой такой отдельной тоже нету, есть буфет, спортивный зал, конечно, мы до сегодняшнего дня так проходят мероприятия в спортивном комплексе Дохсун по договору, ну и школьные автобусы нас возят в Зеле, но нынче вот уроки мы поставили в субботние дни, поэтому как-то из положения выходим, конечно. А так в весеннее время, ну, обычно вот где-то в первую четверть и в конце четвертой четверти у нас есть своя спортивная площадка Билибина. Там и проходят у нас уроки физической культуры. Мгм. Хочу добавить информацию, что сейчас в данное время, вот как говорила Анна Павловна, школа находится по двум адресам, по 3 адресам, поскольку старое здание было снесено по, значит, Сергеевскому шоссе. распоряжению городского округа города Якутск. И в данное время, в этом году, начинается строительство здания, новое здание для школы на 550 мест. Поэтому, ну, в будущем году все равно будем обучаться по 2 нашим адресам, а 3-й адреса это у нас получается, ну, есть у нас интернат на 22 ребеночка, и они расположены по 2, опять же, отдельным адресам. Но на сегодня получается по 4, да, по 3 объектам мы обучаемся. Мгм. Мгм. Можно я уточню вопрос, с вашего позволения? Пожалуйста. Каждый класс наполняется по 10 человек, то есть и по Вилюйскому тракту, и по Билибина. Ну да, на сегодня получается так, потому что выпускающиеся вот 4 классы, они у нас тоже в количестве 10, ну и кабинет учитывает вот вместимостью кабинетов, получается вот до 12, да, нормативная наполняемость на самом деле вот в коррекционных классах количество детей, но у нас не получается, поэтому 10. Мгм. Мгм. Повторите, пожалуйста, еще раз программы, по которым вы принимаете ребят. И, если правильно я трактую, то классы для ребят ЗПР это 7.1, 7.2. 7.1 заключением дети, они могут обучаться в стенах общеобразовательных школ, поэтому мы принимаем детишек с вариантом 7.2. Так, вариант 1, вариант 2. Супер. Мгм. Хорошо. Я еще посмотрю вопросы на Ютубе. Так, про строительство новой школы уже было отмечено. Так, хорошо. Уважаемые родители, если вопросов нет, мы можем перейти тогда к следующему спикеру. С вашего разрешения. С Республиканской специальной коррекционной школы-интернат выступит заместитель директора по учебно-воспитательной работе начальных классов Захарова Валентина Константиновна. Валентина Константиновна. Екатерина Семеновна вас, да, вы ведете? Присоединилась вот Светлана Сергеевна Захарова. Это речевая школа, ну, для детей с тяжелыми нарушениями речи. Я с опозданием. Так, хорошо. Тогда сейчас... Ну, Светлане Сергеевне дайте слово. Светлана Сергеевна, здравствуйте. Здравствуйте, я рада видеть вас всех. Давно не виделись, вот увиделись. Ну, всех, наверное, я поздравляю с наступлением весны. И мы в очень хорошем настроении, потому как учимся в новой школе. Наша школа является общеобразовательной для детей с нарушениями речи, с тяжелыми нарушениями речи. Мы так же, как и все другие школы, принимаем по заключению психолого-медико-педагогической комиссии, принимаем заключение, если прописаны программы 5.2. Пока
5.1 мы пока не принимаем, так как они могут учиться в общеобразовательной школе, если для них созданы условия, то есть работает с ними логопед и другие специалисты, психолог, тьютор, там, социальный педагог. У нас детей около 200, 196, 198, 22 класса комплекта, в начальных школах 12 классов комплекта, в старших классах 10 классов комплекта. В начальной школе мы принимаем детей из якутскоязычных, и русскоязычных и разделяем их по классам. В старших классах, к сожалению, вот с этого учебного года, с введением ФПОС для основной школы, мы таких часов изучения родного языка не имеем. Ну, у нас все предметы ведутся на русском языке. У нас тоже по 2 варианта. Это для детей, владеющих родным языком, классы открываются, и для русскоязычных детей. Вот в основной школе у нас будут учиться в основном только на русском языке. Это в связи с введением федерального государственного образовательного стандарта. Такой учебный план. С этого года у нас с 6 класса вводится английский язык, то есть иностранный язык по желанию родителей. Какой мы будем изучать, это наверняка будет известно осенью, когда соберутся дети и заявление напишут родители, какой язык они будут изучать их дети. У нас пролонгированные сроки обучения, что в начальной школе, что в основной школе. В начальной школе учимся 5 лет, первый дополнительный класс у нас имеется, и 4 класс завершается первый уровень обучения. В основной школе у нас есть дополнительный 9 класс, сдаем экзамены за основную школу и получают выпускники аттестат об окончании основной школы. В классах, комплектах наполняемость 12 детей, не более 12. В основном первые дополнительные классы у нас вообще в начальной школе детей у нас наполняемость большая, 10-12 детей. Но в основной школе, когда после 4 класса дети уходят в массовую школу, у нас остаются где-то 7-8 детей. Ну, 3 класса мы набираем ежегодно по 12 детей, то есть нынче мы набираем 36, примем 36 учащихся первого дополнительного класса. Принимаем по заявлению родителей и по заключению психолого-медико-педагогической комиссии. У нас уже идет предварительная запись. У нас прием учащихся на учебный год, но первые классы, то есть первые дополнительные классы, разнится, нежели чем в общеобразовательной школе. Мы являемся республиканской школой и специальной коррекционной, территориальной прикрепленности у нас нет. То есть приходят родители с заключением психолого-медико-педагогической комиссии с рекомендацией обучения по программе 5.2. Мы их записываем, и они уже с 1 сентября могут приступить к обучению. Школа у нас новая, из 2 зданий оно состоит, и оно соединено теплым переходом. Школа у нас 2-этажное здание, интернат 3-этажное здание, столовая тут же в этом здании, спортивный зал огромный, то есть все условия для того, чтобы дети учились. Наша школа оснащена техническими средствами обучения полностью. Это было заложено в проектной сметной документации, и мы зашли вот просто в готовую школу, садились за парты и начали учиться.
Вот это было, у нас состоялось открытие, торжественное открытие 31 января. Мы получили уже лицензию по изменению адреса реализации общеобразовательных программ. Сейчас готовимся получить уже аккредитационное свидетельство. То есть у нас все регламентирующие документы о реализации общеобразовательных программ имеются. Медицинский блок у нас очень расширенный. С этого года у нас будет работать врач-стоматолог. Кабинет уже тоже оснащен по проектно-сметной документации. Поэтому для детей, которые будут обучаться и обучаются в нашей школе, есть все условия получить медицинскую помощь, медико-педагогическое сопровождение. У нас есть тьюторы, психологи, 3 психолога, учителя-дефектолога 2 и тьютера 5. То есть с этого учебного года у нас штатное расписание расширилось. Дети круглосуточно могут проживать в интернате, если они из малообеспеченных семей, из районов, вузов, которые приезжают. И, конечно, дети вот сейчас по нашим временам, которые отцы воюют на слово. Предметы все ведутся учителями, которые в основном, не в основном, в начальной школе ведут учителя все со специальной подготовкой, то есть учителя все закончили подготовку по логопедии. В старших классах у нас все учителя тоже ведущие русский язык имеют специальную подготовку по логопедии. Вот только что мы прошли апробацию по аккредитационной экспертизе, и по этой аккредитационной экспертизе у нас, в общем-то, по кадрам в начальной школе 74,1 учителей с высшей категорией и первой категории. Ну, первой категории там 2 человека, остальные с высшей категории. Есть новые базовые категории, несколько человек, и соответственно занимаемой должности. В старших классах у нас ведут учителя 76% с высшей и первой квалификационной категории, тут 1 человек с первой категории, остальные соответственно занимаемой должности. И также такие же почти показатели по воспитателям, которые работают с детьми, где продолжается работа и по коррекционной работе, и коррекционно-развивающей работе в интернате, и также воспитательная работа по всем требованиям ФГОС. С этого года мы составляем рабочие программы по воспитательной работе, и также составляется к нему календарь тематическое планирование. То есть эта работа идет планово. Коррекционно-развивающая область из внеурочных занятий в начальной школе из 10 занимает 7 часов. Это 2 часа логопедии, 2 часа произношения, 2 часа развития речи и логарифмика. В старших классах из 10 5 часов коррекционно-развивающей области. И 2 часа вот с этого учебного года мы перешли на новый учебный план в 5 классе в этом году. С 23-го по 24 учебный год у нас перейдем 6-7. Это по федеральному графику перехода на ФГОС основной школы. И новое вот в этом учебном плане, что с этого года у нас внедряется, это 2 часа на каждого ученика логопедии предусматривается. То есть, если ученик раньше мог получать индивидуальную помощь только если он остро нуждается
в индивидуальных занятиях, то с этого года каждый учащийся по 2 часа занимается индивидуально, то есть 4 раза идут занятия с логопедом. 3 часа – это 1 час работы с текстом, 1 час развития высших психологических функций, 1 час работа по коммуникативным навыкам, по формированию коммуникативных навыков. То есть ежегодно у нас в учебный план вносятся новые какие-то требования, новые предметы и новый подход к реализации общеобразовательных программ. То есть это зависит от тех нормативных документов, которые у нас спускаются с Минпросвещения Российской Федерации. Хорошо, спасибо большое. Ранее родители также просили уточнить вопрос по поводу автобуса. Есть ли у вас автобус или же нет? У нас есть автобус, туда, в общем, у нас работает комиссия, родители подают заявление на подвоз на школьном автобусе, но принимает туда, уже комиссия работает, определяет список, формирует список учащихся, которые подлежат подвозу на школьном автобусе. Это малообеспеченные, которые далеко живут в пригороде, там где-то еще, да. К сожалению, у нас автобус ПАС, в котором 22 места посадочных, а стоя ездить невозможно. Но сейчас у нас, в общем-то, условия улучшились во всех отношениях. 18-й автобус доходит до ворот нашей школы, и еще 2 дополнительных маршрута будет через улицу Птицевод. Вот, реконструирована улица Птицевод, которая идет через Птичку, через ДСК. Оттуда еще 2 маршрута будут ездить до нашей конечки. Тоже это около наших ворот. Хорошо, спасибо большое. Разовое питание. Если ребенок помещается в интернат, то полное государственное обеспечение. То есть все условия. То есть давайте подведем итог. Если у родителя есть направление с ПМПК, где указан вид программы 5.2, то они могут обратиться уже к вам в школу. Да, к нам в школу приходят со свидетельством о рождении ребенка, с этой выпиской психолога медико-педагогической комиссии и записывается на предварительную запись. Мы уже ведем эту запись, где-то уже записано 7 человек, поступают звонки ежедневно, можно сказать, несколько звонков, которые хотят с 1 сентября учиться у нас. Но мы принимаем по уставу только кому рекомендована программа 5.2. Хорошо, спасибо большое. Тогда мы, немного нарушив наш план программы, спасибо большое, Светлана Сергеевна, за то, что выступили. Очень подробно и очень объемно. Запись сохранится. Если у родителей есть вопросы, уважаемые родители, пожалуйста, пишите ваш вопрос конструктивно. То есть вопрос должен содержать форму вопроса, а не комментария, чтобы не было неправильно понят ваш вопрос. Пожалуйста, формулируйте его в виде вопроса. Можно У нас... телефон, это приемный, да, телефон приемный 33 19 14. И с нашими рабочими программами, учебными планами могут познакомиться родители на нашем сайте. У вас очень такой объемный сайт, я сейчас запишу. Так, все, вот, внимание, пожалуйста, на чат. У нас также будет блок общих ответов на вопросы в конце, поэтому вопрос ваш мы увидели и обязательно на него ответим. Давайте перейдем к следующему спикеру. Валентина Константиновна у нас подключилась?
Да, я подключилась. Здравствуйте. Да, хорошо. Давайте я вас представлю. Захарова Валентина Константиновна, заместитель директора по учебно-воспитательной работе начальных классов Республиканской специальной коррекционной школы-интернат. Да. Ага, еще раз здравствуйте. Так, в нашей школе обучаются дети слабовидящие, слепые и слабослышащие. Так, всего детей у нас 249 учащихся. Так, ну я представляю, я замдиректора по начальной школе, и в начальной школе обучаются 45 слабослышащих и 67 слабовидящих и незрячих детей. Так. Ну, к нам, как уже сказали, приходят дети-инвалиды. Так, и приходит именно с протоколами ПМПК. И должно в ПМПК так прописывают варианты обучения. Например, так слабослышащие дети, у них вариант адаптированной основной образовательной программы 2.2. Так, у слабовидящих так 4.2. Так, и у нас учатся еще 4.3. Так, и у слепых детей 3.2, 3.3, 3.4. 3.4 – это дети, которые обучаются по специальной индивидуальной программе развития. Так, у нас класс комплекта всего по школе так, 38 комплектов. Так. У слабослышащих так, в начальной школе так, 9, и у слабовидящих и незрячих 9 классов. Так. И у нас есть школа-интернат, но в школе-интернате у нас проживают дети, которые так, живут в арктических улусах. Да, и живут дети, которые так живут далеко. Это группа русских так, улусов в основном проживают. Так, и ну, мы берем детей, которые в Хангаласском улусе проживают тоже. Так, но все городские, они ездят из дома. Так, у нас есть автобус. Меня слышно, да, что-то я... Да, вас хорошо слышно. Хорошо слышно. Ага. Так, ну сейчас, как Светлана Сергеевна сказала, мы принимаем детей по меру так, запросов. Так, уже подходить родители. Так, и мы им выдаем перечень документов сначала, потому что они в основном приходят для того, чтобы ознакомиться с нашей школой, да. Так, и самое главное, это протокол, я уже сказала, Республиканской психолого-педагогической комиссии, да. Так, и именно подтверждающий документ нужен о том, что ребенок инвалид обязательно. Так, если это ребенок слабослышащий, там последние результаты так, аудиограммы нужны. Ну, в целом так. Еще вопросы есть? Я могу ответить на вопросы. Да, скажите, пожалуйста, какое количество первоклассников, если вот подобное понятие? Ну вот у вас программ, по которым вы готовы принять ребят, много, и какое-то количество ограничено ли? Или вы вот по программам, прописанным, всех принимаете, кто к вам подает заявление? Ну, в основном так. Количество детей, где обучаются дети с сенсоневральной тугоухостью, там должно быть максимум 6. Так? А для детей слабовидящих, там максимум мы берем 12 детей, максимум может быть. Так, если есть дети, незрячие дети, да, в этом классе, тогда максимум 8 детей. Это именно инвалидов по зрению в
классах для инвалидов по зрению. Вот такая наполняемость. Ну, у нас нетиповое здание, вот здание нашей школы, да, поэтому кабинеты у нас небольшие. Ага. И Скажите, поэтому мы стараемся придерживаться всех то, что вот предусмотрено по Роспотребнадзора. Они тоже к нам, когда приходят, наполняемость смотрят детей. Мгм. Скажите, пожалуйста, по окончанию, до какого класса у вас можно учиться? Повторяется ли? Так, ага, у нас слабослышащие учатся 12 лет. Ага. Так, в начальной школе они учатся 6 лет, потому что если у нас поступают они в первый дополнительный класс, так, и самый последний класс для слабослышащих – это 4-й дополнительный класс. Далее вот они переходят в основное общее образование, среднее общее образование, и получается слабослышащие учатся 12 лет. Так, а дети инвалида по зрению, они учатся 11 лет, потому что в начальной школе они обучаются 5 лет. Это с 1 класса поступают и заканчивают 4-й доп-класс. Так, потом основная школа как в массовой школе, вот именно так, время обучения, да, и так, средняя школа тоже там, так, 1 год обучается. По окончанию вашей школы, если мы правильно понимаем, ребята получают аттестат. Ребята получают аттестат, но у нас есть со стороны слабовидящих, незрячих коррекционные классы. Так, они свидетельство установленного образца получают, эти дети. Если, да, для детей с умственной отсталостью. А со стороны детей слабослышащих у нас нет класса пока с умственной отсталостью, но в классах сидят. Ага, хорошо. Так. То есть после того, как, ну, схема примерно такая же. После того, как у родителя на руках есть рекомендации по МПК, можно прийти к вам в школу для того, чтобы решить вопрос по конкретному ребенку при вопросе выбора образования. Да, и мы очень тесно работаем так с медцентром, так, особенно так, с сурдо-логопедическим центром тесно работаем. Так, и заранее мы уже знаем, так, какие дети к нам придут. Так, и у нас именно медицинский блок очень хорошо оснащен. У нас работает врач-офтальмолог, да, так, и имеет медсестру, так, и еще врач-педиатр есть у нас, так, и 2 фельдшера. Поэтому круглосуточно они наблюдают за детьми по показаниям наших врачей. Хорошо, спасибо большое. Уважаемые родители, если у вас... Уточните, пожалуйста, ваша школа находится по Вилюйскому тракту? Вилюйскому, да, Вилюйский тракт, 3-й километр, дом 47. Хорошо, спасибо большое. Мы готовы принять вопросы, если они есть, уважаемые родители, пожалуйста, пишите их в чат. Если нет, мы поблагодарим Валентину Константиновну и перейдем к выступлению представителя Республиканской специальной коррекционной школы для неслышащих обучающихся. Выступит Аргунова Варвара Олеговна. Добрый день еще раз. Слышно, да? Да, вас хорошо слышно. Видно?
Презентация. Да, и видно. Ага, так. Я представляю школу для неслышащих обучающихся. На экране вы видите вот адрес нашего сайта. Мы находимся по адресу город Якутск, Кузьмина, 36. Это район авиапорта. Так, в нашей школе обучаются 105 обучающихся, из них у нас еще есть вот дошкольная группа, эту группу посещают 5 воспитанников, и учащихся в нашей школе 100, и у нас есть интернат на 70 мест. Ой. Так, как мы принимаем, ну, как было выше сказано, да, мы тоже принимаем по решению республиканского ПМПК детей с ОВЗ по слуху, это двусторонняя глухота с НТ 4 степени и по заявлению родителя. И какие документы требуются, у нас все это в нашем сайте есть. Так. А также продолжительность обучения у нас, ну, мы обучаем по программам вариант 1.2, 1.3 и 1.4. Начальное общее образование у нас нормативный срок освоения – это 5 лет, 1 и 5 классы, или 6 лет – это когда первый дополнительный до 5 класса. Так, основное общее образование – это с 5 по 10 класс. И после окончания дети получают аттестат об общем основном образовании. И среднее общее образование – это нормативный срок освоения 2 года, это 11 и 12 классы. И после окончания дети получают аттестат об общем среднем образовании. Так, и вот вы видите, да, вот данные поступления наших выпускников. 2019-2020 год 7 выпускников у нас было. 2020-2021 10 выпускников, и из них вот 2 поступили в ВУЗ, это СВФУ. Одна выпускница поступила в пединститут на дошкольное отделение, и один парень у нас поступил с ВФУ на физкультурное отделение. И в этом году нашу школу закончили 3, и все поступили в техникум, ну, реабилитационный техникум-интернат для инвалидов. Так, ага. И вот по программе «Современная школа» 6 кабинетов в нашей школе оснащены, ну, обновлена материально-техническая база нашей школы. Это 3 начальных класса, кабинет ритмики, кабинет робототехники и дополнительно кружок, ну, доп. Образования, там кружок диафильм. Так, а также у нас работают кружки и секции, театр моды «Чагыл», танцевальный ансамбль «Сандар», музыкальный проект для носителей кохлеарного импланта «Веселые нотки». Если так остановиться, в нашей школе из 100 детей 39 детей имеют после кохлеарного импланта. А также у нас есть фольклорный ансамбль «Джерей», киностудия «Диафильм», ансамбль жестовой песни «Поющие руки», изо-студия и спортивные кружки, секции. Это вольная борьба, футбол, баскетбол, настольный теннис и другие. Так. А также, как уже было сказано, у нас есть интернат на 70 мест, и еще у нас есть медблок. Там у нас есть педиатр, медсестра и кабинет стоматологии, врач-стоматолог. А в садике у нас наполняемость 6. И в данное время посещают садик 5 детей. И работает служба ранней помощи. Там можно с 1,5 лет поступить по заявлению родителя. Ну вот, вкратце так. Спасибо.
У нас наполняемость в классах 6 детей. А если вариант 1-3, то 5 детей. Мгм. Хорошо. Спасибо большое. Мгм. Мы просим еще раз вот обратить внимание на слайд, где очень подробно указана информация по вопросу поступления. Также а, у всех школ, которые сегодня выступают спикерами, ведутся очень подробные сайты, где указана информация о педагогическом составе, о месте расположения, о программах. И вся исчерпывающая информация есть на сайтах. Поэтому, пожалуйста, уважаемые родители, обязательно обратите внимание. Мы поблагодарим Варвару Олеговну за освещение информации в рамках школы, которую она представила. У нас еще есть последний спикер, который сейчас выступит. Я вижу, уже активные вопросы в чате пошли. Да, есть вопросы, которые мы в начале нашей встречи обсудили. То есть в связи с тем, что у нас онлайн-вебинар, некоторые участники подключились чуть позже, чем мы начали. Поэтому у меня будет большая просьба, обязательно пересмотрите нашу встречу. Мы еще раз в конце зачитаем все вопросы, но очень важно пересмотреть, потому что те вопросы, которые вы задаете, мы вначале довольно-таки исчерпывающий ответ на них дали. Завершит нашу встречу директор школы номер 22 Захарова Елена Геннадьевна. Добрый день, участники вебинара. Слайды видны, да? Да, все видно. Ага. Значит, добрый день, участники вебинара. Значит, наша школа специальная коррекционная основная общеобразовательная номер 22 седьмого вида находится по адресу Редзинского, 5. В нашей школе обучается на данный момент 282 ребенка, из которых 32 ребенка обучаются на дому. Значит, школа образована в 2000 году. Дети принимаются в школу по рекомендации психолога медико-педагогической комиссии и по направлению управления образования. Значит, дети у нас обучаются по рекомендованному варианту 7.2. Наполняемость классов 12 человек, но это можно сказать, что без учета домашнего обучения 12 в классе, да? Значит, по окончании 9 класса учащиеся сдают ГВЭ и получают аттестат об основном общем образовании. Ну, количество обучающихся вы видите на слайде, с каждым годом оно увеличивается. Детей-инвалидов тоже с каждым годом у нас увеличивается. В начальной школе у нас пролонгированные сроки обучения, то есть это 1 класс 1-го года обучения, затем 1 класс 2-го года обучения, 2-й, 3-й, 4-й класс. И с 5 по 9 тоже 5 лет обучаются у нас дети. Ну, педагогический коллектив учебно-воспитательный процесс осуществляет стабильный педагогический коллектив. 46% этого коллектива являются молодыми педагогами. Средний возраст коллектива 42 года. Со специальным образованием 29 педагогов. То есть мы стараемся, с каждым годом увеличивается количество педагогов, которые имеют второе образование, или логопедическое, или дефектологическое, или олигофрена-педагога. Основными направлениями деятельности педагогического коллектива являются коррекция имеющихся недостатков учащихся, социализация детей, развитие личности, ее самореализация, самоопределение, внедрение федеральных стандартов, использование инновационных технологий, обеспечение безопасности и сохранение здоровья участников образовательного процесса и взаимодействие с родителями в учебно-воспитательном процессе. В прошлом году, в 2022, мы
вошли в проект «Современная школа», по которой были, ну, знаете, что здание очень, ну, уже старое, да, но в прошлом году мы открыли новый кабинет. Это вот на слайде кабинет робототехники. Дети начали заниматься в этом году, уже участвуют в конкурсах. 2 кабинета технологий для мальчиков и для девочек. Для мальчиков у нас тут лазерный станок установлен, 3D-принтер. У девочек у нас появились вышивальные, вязальные машины. И новый кабинет естественных наук – это кабинет биологии, химии и физики с лабораторным оборудованием. Также мы небольшое совсем помещение переоборудовали в кабинет психической разгрузки, то есть тут работают у нас психологи, и добавилось оборудование в кабинеты логопедов и дефектологов в виде интерактивных столов. Также мы отгородили свой небольшой приспособленный спортивный зал и сделали кабинет АФК, адаптивной физической культуры. Так, и значит, вообще дети, закончив нашу школу, конечно, идут в средние специальные учебные заведения. Совсем малый процент уходят в вечернюю школу. В основном заканчивают средние специальные учебные заведения и работают по специальности. Здесь я коротко взяла, ну, кто где участвует, да. Ну, дети вообще участвуют и среди общеобразовательных школ, занимают места. Вот, ну, и, вот, да, и поступление выпускников за последние 5 лет. Значит, заканчивают у нас, ну, примерно где-то человек 20 каждый год, да, в этом году тоже 25 выпускаются детей. И в основном они вот поступают, основная масса поступает в учебное заведение. Ну, у меня коротко так. Если есть вопросы. Спасибо. Да, вопросов много, потому что в основном вот по, ну, в рамках нашего проекта, который мы реализуем при поддержке Фонда президентских грантов, у нас есть явный перевес в сторону ребят, у которых есть диагноз РОП-ТНС, ЗПР, и которым при прохождении комиссии ПМПК устанавливается вот 7.2. И возникает вопрос, условно говоря, сколько классов у вас первых будет открыто, и Да, какая в них наполняемость? В этом году мы открываем 2 класса, наполняемость каждого класса 12 детей, то есть 24 места. Ну и вот вопрос, который у нас идет сквозь всю нашу встречу, касается все-таки ждать ли июля, либо можно подойти и сейчас, если есть выписка ПМПК, чтобы в предварительный список попасть. То есть вот, мне кажется, это Ну, вопрос все-таки, да, немножко, в отличие от других коррекционных школ, не знаю, как так получилось, да, все-таки запись начинается 6 июля. С прошлого года запись ведется через портал госуслуг. Так, поэтому запись будет 6 июля через портал госуслуг. Если родители не смогут или там нету кабинета в госуслугах, они могут непосредственно в школу подойти после 6 июля. Мы поможем им оформить это заявление, и они подадут через портал. Хорошо, спасибо большое. Так, уважаемые родители, Елена Геннадьевна была нашим спикером, который завершает наш вебинар. Поблагодарим большое, поблагодарим за то, что вы подключились. Да, и вообще всем спикерам, несмотря на плотный мартовский график, хотим выразить большую благодарность за то, что вы подключились. Да, у нас по программе сейчас идет блок ответов на вопросы.
Поэтому, если у вас есть вопросы касаемо приемной кампании в первые классы, мы готовы ответить. Еще раз хотелось бы уточнить, что я сейчас вот веду трансляцию на YouTube. У меня есть пометка, что она идет, но не знаю, как это проверить. Но также я осуществляю записи на устройство. Мы выложим в любом случае запись на YouTube-канал и сделаем рассылку тем, кто оставил свои данные в форме регистрации. Не в коррекционные классы, а в коррекционные школы запись начнется с 6 июля. Точно так же через госуслуги. На сайте управления образования есть информация о том, как правильно совершить эту запись. Обратите, пожалуйста, внимание, что иногда в момент, вот, когда открывается какая-то вот важная дата, госуслуги могут работать некорректно, поэтому всегда предлагается оформить черновик. То есть если вы в госуслугах что-то заполняли, то, да, ссылку продублируем, то у вас в истории госуслуг ваше заявление обязательно сохранится. И вы можете его предзаполнить, и потом в назначенный день подать ваше заявление будет гораздо проще. Вопрос, есть ли шанс открыть ресурсный класс для детей с РАС в центре? Так, ну, наверное, вопрос к нам. Значит, в центре, вы сами знаете, у нас ситуация очень сложная. Это наши большие школы, все находятся в центре города. И у нас там по итогам записи в первый класс всегда не хватает мест. У нас на осень по центральным школам на первое, ну где-то в конце августа остается около 200 детей, которые еще не определили места обучения, поскольку по месту жительства, по закрепленной территории они не успели, не вошли в количество первоклассников, которые набрала школа. Значит, мы ежегодно в эти школы набираем первые классы от 35 минимум до 42-45 человек в одном классе. Поэтому вероятность открытия школ в центре города, именно вокруг центра, вот в этом пятачке, маловероятно. Ранее было анонсировано, что в 39-й школе будет открыто 2 класса. Я продублирую Да, информацию. 39-я она не центр, но там новая школа, которая Автодорожный округ. полностью оборудована по безбарьерной среде. Там, в общем, все условия созданы. Да. Там хорошая школа. Еще был вопрос у родителей детей с ОДА. Получается, есть у нас в проекте ребята, у которых по программе 6-го вида они обучаются. То есть это ребята, у которых есть ограничения по опорно-двигательному аппарату 6-й, или я сейчас могу немного ошибаться, но, по-моему, 6-й. Если программа по ОДА 6.2, какую школу тоже лучше выбрать? Ну, как бы был такой вопрос. Так, ну, коллеги, кто-то по детям, значит, опорно-двигательное, нарушение опорно-двигательного аппарата с сохранным интеллектом, есть много таких детей, мы их принимаем в школу. Например, есть у нас школа в НДСК, где у нас оборудованы лифт и подъездные пути. 25-ю школу мы предлагаем, в прошлом году предлагали. В этом году нам, значит, заявила 5-я школа о готовности принять детей, ну, скажем, которые находятся на коляске, да, маломобильные. И на 203-м в Центре глобального образования. Хорошо, спасибо.
туда смогут попасть те, кто живет на 203-м. Если правильно я понимаю ваш вопрос, вы говорите про классы детей с РАС. Не в классы раз, это для детей маломобильных, которые находятся вот на коляске, передвигаются. Да-да-да, я вот комментарии в чате зачитываю Лены Тимофеевой. Ага, есть еще вопрос, да, сразу. Получается, мы в самом начале встречи, когда выступала Мария Романовна, начальник отдела общего образования, уточнили, что если вы имеете программу по ПМПК, которая регламентирует вам обучение по программе для ребят с РАС, вам необходимо обратиться в управление образования, и они скомплектуют вас в классы, которые, независимо от прописки, помогут вам попасть в ресурсные классы. Поэтому независимо от прописки, пожалуйста, обратитесь в управление образования. Также ранее уже анонсировали, но еще раз повторю, если мы не успеем, не попадем в коррекционную школу по программе 7.2, куда нам идти? Живем в районе 17-й школы. 17-я школа достаточно переполнена. К 6 июля уже набора не будет. То есть вот это, ну, как бы вот один из переживаний, которые я озвучивала тоже ранее. Значит, те дети, которые не попадут в коррекционные школы по программе 7.2, значит, мы планируем такие классы для детей по такой программе открыть в общеобразовательных школах. У нас есть такие классы и в 16-й школе, и в 10-й были, и в 15-й, и в Мархинской 1-й. Ну, в многих школах были. Поэтому у нас опыт есть по открытию коррекционных классов. Мы будем думать. Просто сейчас мы не видим картину из-за того, что заявлений нету. Но пока вроде бы у нас, по сведениям, около 90 детей предполагается поступить по программе 7.2. Поэтому те, которые, значит, будут распределены в коррекционные школы, остальные, значит, мы уже будем распределять по месту жительства. То есть постараться в шаговой доступности открывать такие классы. То есть не во всех школах, а именно по микрорайонам, по пригородам, значит, выбрать одну школу, чтобы легче было добираться. Ну, транспортная схема была хорошая. Тогда все-таки 1 апреля родителям пока не рекомендуется подавать заявление. 7.2, если есть такая вероятность, но они могут подавать, никто им не запрещает не подавать. Просто они по месту жительства подают заявление, но указывают, что у них есть рекомендации по программе 7.2. Нам же со школы, мы же собираем же всего вот самого сведения, заявление смотрим, и где написано, что родитель заявляет 7.2, мы будем смотреть. Если в школе набралось таких заявлений более там 6, 8 и так далее, то, естественно, конечно, в этой школе мы будем открывать такие классы. И потом, если будет принято решение пойти в коррекционный класс, школу, как ранее упоминалось, вы можете подать, ну, как бы отозвать заявление с общеобразовательной школы и подать заявление в коррекционную школу. Хорошо, спасибо большое. Так, я думаю, что картина стала более понятной. Я сейчас посмотрю еще, есть ли вопросы на Ютубе. Я надеюсь, что все здесь корректно записалось, потому что пока что нет у меня понимания, все ли хорошо. Так, со своей стороны, как благотворительный фонд, мы информируем родителей о том, что мы в рамках нашего проекта готовы поддержать специалистов, которые планируют либо уже работают, либо планируют начать свою карьеру в рамках направления по тьюторству. Мы будем обучать по программе
для тьюторов. Ну, то есть с нашей прошлой встречи мы с вами уточнили, что для того, чтобы стать ассистентом, не нужно специальное образование, и ассистентом может стать родитель. Для того, чтобы стать тьютором, необходима начальная подготовка. Поэтому вторая часть нашего проекта будет посвящена работе со школами. Также вот до июня мы реализуем мероприятие по комплексной диагностике, которое проходит в фонде. Также мы будем совершать выездные десанты в близлежащие районы и в Нерюнгри. Планируем Нерюнгри Мирный, если все будет хорошо. И с сентября приступим активно к работе со школами, в которые пойдут ваши дети. Мы тоже хотим их поддержать. Я думаю, что вот в таком диалоге и создавая хорошие партнерские отношения, у нас получится достичь больших и хороших результатов. Так, если вопросов пока нет, я, пользуясь случаем, хотела бы проинформировать коллег о том, что у нас пройдет форум 6 апреля, республиканский форум в рамках Дня инклюзивного образования нашего министерства. У нас есть 3 организатора, которые реализуют данную площадку. Из небольшого семинара организаторами было принято решение сделать целый форум. Мы бы хотели в рамках профессионального нашего сообщества обсудить проблемные вопросы, которые у нас есть, и как мы их можем и готовы решать в будущем. Оставьте, пожалуйста, свою регистрацию, если вы специалист, который готов принять работу в рамках нашего форума. 6 апреля в точке кипения мы будем ждать вас очно. И также у нас будет организована трансляция. Как всегда, мы уже научились это делать хорошо. Есть у нас программа примерная нашей встречи, форматы участия, которые мы вам готовы предложить. Если у вас есть вопросы по формату участия, мы готовы вас принять. Родители спрашивают, почему вы не готовы, почему вы не зовете родителей. Мы бы хотели еще раз уточнить свою позицию, что данное мероприятие мы хотим провести в профессиональном поле. Поэтому если вы родитель, который профессионально реализует свою деятельность в данной истории, мы готовы вас принять. К родителям мы обязательно выйдем для того, чтобы была возможность обменяться теми решениями, которые мы выработаем в рамках форума. Мы обязательно с вами, как с родительским сообществом, их верифицируем, насколько это вам актуально, полезно. Да, в Телеграме мы все анонсы, все новости выкладываем. Мы с вами уложились ровно в 2 часа нашей программы. Еще раз хочу поблагодарить всех спикеров, которые подключились. Огромная благодарность Управлению образования и всем нашим школам, которые выделили время для участия в нашем вебинаре. Запись мы обязательно выложим, проинформируем. Вот, если у вас будут вопросы, пожалуйста, задавайте их в комментариях к трансляции, либо в нашем телеграм-канале. Да, будем очень Просьба рады. тогда такая. Ага. Да. Елизавета, извини. Возможно, может быть, на вашем сайте разместить запись, потому что, чтобы не искали люди. Может, у кого-то нет какие-то возможности. Да, мы сейчас вкладку нашего проекта разрабатываем. У нас вот, к сожалению, не так много людей, как хотелось бы. Мы делаем вкладку нашего проекта, где у вас была бы возможность, уважаемые родители, сразу посмотреть все те записи встреч, которые были, записаться на комплексную диагностику и принять участие в тех мероприятиях, которые мы еще планируем по нашему календарному плану. Проект у нас длится 1,5 года, поэтому мы не прощаемся с вами, обязательно будем на связи. Так, я останавливаю запись.